Привет, дядя. Сори, дядя, я машина. О, вот здесь надо. Все, я спасибо большое, чат, я понял. Блять, да, все хорошо? Вот оно. Так, здесь аккуратно. Сейчас, блядь. Парковка, блядь. Когда, блядь, пытаешься машину не поцарапать. Батину. Блядь! Я не понял, что-то. Ребят! Ребят, я застрял. А что делать-то? А что у меня педаль так звучит уебанская? Слышите? Она плачет. Или ржет надо мной, я не понимаю. Может, все-таки камеру подвинуть? О! Ну, иногда надо двигать камеру. К сожалению, на руле она почему-то не двигается. Не знаете почему? Мне кажется, есть нюанс. Сука, чуть не упал. Поехали. Так. Прямо. Хорошо. Лево. Задник. Право руля. Хорошо, блядь! Просто. Это на самом деле очень сложный чат. Наверное, кажется, ну, легко. На самом деле, очень сложно. Ты влево, блядь, долбоёб! Да влево! А что если я буду жевать право вот так и идти... Нет, плохая идея. Вот так, хорошо. Фух, блядь, у меня аж пот пошёл. Буду себе всё-таки иногда помогать. Реально, батя на радио, что за херня, объясните мне. Я думал, у нас пиздили магнитолу давным-давно. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Все под контролем. Слушайте, я уже прям приноровился. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Ну явно не вниз. Верно, и туда. Так, стоп. Сюда? Ну вроде. Вроде легко. Блин, почему у меня бицепсы болят, сука, как будто в зал пошел. А-а-а, блядь! Пошел в зал. Ух ты, здесь недалеко. А так я вообще никуда не, ну, недалеко упал. А я вообще далеко прошел игру? Пам-па-па-ра-ра-ра.
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Блять, ну ты сын! Я это клавы пройду. Этот момент я пройду клавы, это вообще невозможно, там, блядь, просто нереально. Там реально супер под. Ща, вот здесь. Там очень тяжело. Все, дальше опять. Ну там реально супер тяжело, в смысле не уважаете? Сейчас сделаю, как сделать погромче, блядь, музыку, чтобы вас не слышать нахуй? Она и так на максимуме. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Где я? Куда я еще упал, блять? Отсюда хотя бы можно лезть дальше? Или надо спрыгивать? Бля, спрыгивать надо, чат. Мне похуй, я не сдамся. Мне просто найти, куда прыгать дальше надо. Куда, я не понимаю. Я заблудился опять. О! Ебать, я гений. И даже я без руля играю лучше даже, чем с рулем. Ой, ну да. Это логично. Что, я здесь ёбнулся? Да ведь? Да, я здесь ёбнулся. Сейчас пройду это место ебаное и обратно на руль. О, опять музончик. Так, вот здесь я упал, все, обратно на руль. Что все было честно. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. Смотрите, педаль поближе. Спасибо большое. Я старался. Опа. Так, а теперь налево, наверное, надо. А я застрял. Застрял? Во, камера. Опа. И сейчас прыжок вправо. Нет. Прыжок и вправо. Как же я хорош! Как же я силен! Вот вернуться сюда надо. Я реально... Унитаз? Это сейф? Это сейф? Чуть нахуй... Там не вылезет этот скибиди туалет? Все, охуенно тогда. Поднимаемся сюда. А! И прямо. Я реально прохожу это говно. Я от первого лица в жизни не пройду, ты о чем? Мне нужно видеть. Блять, я реально это прохожу, охуеть! Я уже на трубах. Тихо. Говорю, главная проблема, что приходится дергать руль.
Sometimes it's hard to choose the right path. But don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Бля, у меня минус руль. Ладно, похуй. Все, ребят. Я ебал, ребята. Я уфуюсь. Я в тильте. Можете передать всем, что у меня авария. Всем пока. Девочка, хочешь, чтоб ты сгорел нахуй. За то, что делала я ей столько лет. А девочка, хочешь, чтоб ты сгорел нахуй. И стал пеплом.